Україна та, взагалі, прокуратур у районних. відповідно про конкурсний набір на керівників місцевих прокуратур. Тому що вже було заявлено, що кількість районних прокуратур буде зменшена зараз їх. Більше 600, буде 178, якщо я не помиляюсь правильно. Розповідати про ці зміни почне Давид Сакварлідзе, заступник Генерального прокурора України. Також до слова до 11 Сергій Гребенюк, Він є адвокатом, керівником Київського відділення Асоціації правників України та Тимофій Гаркушин. Він є прокурором відділу впровадження контролю та забезпечення якості роботи органів прокуратури Генеральної прокуратури України. Девиди, прошу. Микрофон. Доброго дня. Благодарю за возможность еще раз озвучить концепцию реформы прокуратуры с этой трибуны. Мы продолжаем прием документов на вакантные должности местных прокуроров во всей Украине. Еще раз повторяем, что до сих пор это беспрецедентный случай, когда очень высокие должности в системе прокуратуры их приблизительно 700 по всей стране, они набираются исключительно через открытый конкурс. То есть любой юрист с пятилетним опытом юридической работы, стажем, может подаваться на руководителя, то есть местного прокурора и заместителя местного прокурора. Что означает местная прокуратура? Она объединенная, укрупненная районная прокуратура. То есть в каждой местной прокуратуре может быть объединено 5, 6 или больше районных прокуратур. Для того, чтобы обеспечить качество и менеджмент, правильный менеджмент всего процесса, это набор документов в первую очередь и проведение тестирования, мы обеспечили и открыли пять областных центров по приему документов по всей Украине. Первый центр находится в Киеве, это Национальная академия прокуратуры Украины, который в себя включает и покрывает, перекрывает следующие области. Это Киев город, Киевская область, Винница, Ровенская область, Житомирская, Черниговская и Черкасская область. Второй центр – это Львов. В Львове прием документов происходит в областной прокуратуре Львовской области. Львовская область покрывает Львовскую, Волынскую, Закарпатскую, Ивано-Франковскую, Тернопольскую, Черновецкую и Хмельницкую область. Одесса. Это, то, тоже э, в Одессе в областной прокуратуре происходит сбор аппликаций, документов, желающих э, участвовать в конкурсе на руководящие должности местных прокуроров и заступников Одесская, Николаевская, Кировоградская и Херсонская область, Харьков, Харьковская, Полтавская, Сумская и Луганская область, и Днепропетровск, Днепропетровская, Запорожская и Донецкая область. Мы просим и обращаемся ко всем желающим, энтузиастам, профессионалам, украинцам, которые до сих пор ждали возможности самим без кумовства, без коррупции, без определенных связей попасть на руководящую должность прокуратуры, изменить систему прокуратуры к лучшему и вернуть доверие общественности к прокуратуре, подавайте смело на открытый конкурс, где не будет коррупции и будет обеспечена справедливая процедура набора кадров. Что касается сроков приема документов, срок должен был закончиться 2 августа, но из-за количества желающих, из-за августа месяца фактически, где много кандидатов, потенциальных кандидатов в отъезде, мы решили продлить срок подачи заявлений до 10 августа. Так что до 10 августа упомянутых мною региональных областных центров мы принимаем документы. Все адреса, адреса указанные, значит, указаны, на нашей веб-странице, так же, как и на нашей facebook странице Работает горячая линия, так что все желающие могут к нам обращаться. Что касается самой, самой процедуры, конкурс и первое тестирование уже со стартует в середине августа. Кандидатам придется преодолеть двухэтап, четырехэтапный извиняюсь, конкурс. Первый этап – это профессиональные тесты, которые уже опубликованы на нашей веб-странице. Второй этап – это IQ-тест, так называемый General Skill Test, который проверяет логическое мышление кандидата. Третий этап – это психометрический тест, это MMPI-тест, так называемый. И четвертый этап – это собеседование. Собеседование будет проводиться в пяти областных центрах в онлайн-режиме. Там будет включена камера, и все, все украинцы, все общество может наблюдать за проведением вот этого процесса. Так что еще раз Обращаемся ко всем желающим профессионалам смело подаваться э, на, на руководящие должности и вместе менять систему к лучшему. Благодарю за внимание. Коллеги, э, э, продолжение того, что сказано Давидом, хочу э, сказать несколько слов о том, что юридическое сообщество э, очень воодушевилось тем началом тех реформ, которые сейчас начали э проходить в правоохранительном блоке. И мы э очень активно э помогаем, где можем, и, соответственно, следим за процессом. Совместно с Генеральной прокуратурой и подразделением э Давида, которое занимается реформом, Ассоциация юристов Украины, которая объединяет более чем 5000 э скажем так, юристов, да, э э провели целый ряд совместных мероприятий, и мы очень переживаем, очень э, хотим, э, чтобы все-таки этот процесс состоялся. Вот ту информацию, которую, пожалуй, ну хотелось бы, что в том числе с помощью вас, с помощью медиа донести максимально широкому кругу лиц. Мы как практики, как адвокаты можем подтвердить, что действительно система в нашей стране долгие годы, она была всегда закрыта. Попасть в органы прокуратуры, если у тебя не было, ну, скажем так, знакомых, дяди, тети и других влиятельных родственников и, или каких-то других механизмов, которые бы позволяли тебе просто попасть в эту систему, это было достаточно сложно. Я уже не говорю о том конкурсе, который проводится сейчас, а фактически речь идет о формировании руководящего звена органов прокуратуры. То есть те, да, да, то есть это фактически 70% руководящего звена органов прокуратуры. То есть ни в одном силовом ведомстве на сегодняшний момент, кроме прокуратуры, такой масштабное реформы, конечно, не проводятся. И если блять, брать роль, скажем так, прокуратуры в системе правоохранительных органов и вообще в системе правосудия, ну, это очень сильное влияние, потому что это представление интересов по всем делам в судах, это расследование самых громких резонансных дел и так далее. То есть вот те лица, которые пройдут этот конкурс, это будут люди, которые будут возглавлять так называемые межрегиональные прокуратуры. Это фактически объединение пяти-шести районных Прокуратуры, городских. да, городских, это ну, достаточно крупные такие вот округа, да, или регионы, которые будут объединять эти территории. Вот. Почему мы говорим, что система открыта, и почему юристы сейчас с таким вдохновением наблюдают за этой, за этой процедурой? Потому что фактически для того, чтобы податься на эту должность, к тебе есть всего, ну, есть целый ряд перечень, да, но фактически тебе достаточно иметь 5 лет юридического стажа, если ты юрист, обычный вот адвокат, например, как я. Вот. Либо у тебя должен быть стаж 3 года, если ты работник прокуратуры. То есть, ну, поскольку эти ребята уже в системе, ну и, собственно говоря, такой критерий для них устанавливается. Что это означает? Вот, что фактически систему открыли максимально, и любой желающий, который хочет в такой ситуации поучаствовать в формировании э, вот э, вот, этих, вот этих вот органов фактически внести свой вклад, он может эту возможность реализовать. Мне кажется, вот это главный месседж, который сейчас необходимо донести до общественности и Хотелось бы, чтобы очень активно это происходило. Вот. Мы э, очень поддерживаем тот шаг, который озвучил Давид, что э, сделали продление до 10 числа. Почему? Потому что, ну, по нашей информации, действительно о очень много желающих. И менталитет может быть наш, э, да, такой, э, что у нас сейчас лето, кто-то еще э, хочет отдохнуть э, и так далее. И Можно было бы этот процесс сделать очень долго. Но, и к сожалению, верят, что, самое главное, да, все верят, что, открытость что открытость этого процесса, это может сделать каждый. Поэтому и э, за это большое спасибо Давиду, что он, ну только за последнее время несколько раз мы провели совместных мероприятий ассоциация юристов, он приходил, рассказывал эти все нюансы адвокатам, юристам для для того, чтобы ну, рассказать, как эти все процессы происходят, и что это действительно правда. Каждый, кто хочет, может подать эти документы. Почему происходит э, таким образом, да, что все-таки э, подразделение, которое занимается реформой, спешит? Потому что, ну, к сожалению, у, у страны нет столько времени, да, чтобы этот конкурс можно было бы эту подачу документов растянуть на полгода. Но общество, да, и вот этот темп, и та ситуация, да, которая у нас в стране, требует ну, быстрого движения, быстрых решений и ну, быстрых фактически ну, дать возможность подать документы, это в общей сложности где-то порядка 20 дней получится, ну, фактически, наверное, достаточно для того, чтобы все желающие за 20 дней, почти за месяц, могли составить эти анкеты, подать документы и так далее. Вот, относительно отбора, почему? Потому что мы наблюдаем, да, и за этим процессом тоже для себя прогнозируем, а не получится ли так, что... Ну вот человек, который поработал три, три года в прокуратуре, уже станет там, да, прокурором и, и, так далее. Это не означает, что там не будет серьезного отбора. То есть, если вы посчитаете процедуру, там будет целых четыре этапа. Это очень серьезные тесты, более пяти тысяч да, вопросов, вот, э, проверка IQ, психологический тест. Только потом топовые кандидаты, их будет порядка десяти, которые будут э, представлены комиссии. И уже комиссия, которая да, независимая, там будут разные Группы представлены, в том числе парламент, не только прокуратура, вот, они уже подадут три кандидата генерального общественной прокурора, общественной организации и так далее. То есть фактически э -э -э, вот этот четвертый этап, он самый, наверное, такой важный, вы увидите этих 10 претендентов на каждую должность, это все будет в онлайн режиме, видео, то есть вся страна может посмотреть, кого же отобрали, где вот эти 10 человек лучше и, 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 и кого из этих 10 человек порекомендуют эти три человека, да, которые пройдут финал и будут рекомендованы генеральному прокурору на должность. Мне кажется, что, вы знаете, очень много сейчас говорят о том, что что-то проходит идеально, что-то там не идеально, кому-то что-то нравится. Мне кажется, сейчас очень важно ну, не искать, как говорится, какие-то причины, почему что-то не нравится или может быть что-то не так, а все-таки чуть-чуть, помыслить позитивно, может быть, чуть-чуть помечтать, может быть, чуть-чуть побыть романтиками. Давайте поверим в то, что система все-таки, да, есть реальное желание что-то поменять. Вот есть механизм, который позволяет, в принципе, каждому, что который хочет лично сделать свой вклад эту позицию реализовать. Поэтому я призываю к одному юристам, адвокатам. Э вот. Особенно ценные, я так понимаю, сейчас есть такая потребность общества, чтобы на конкурс подалось как можно больше кандидатов, не связанных с системой. Поэтому мы и так доносим этот месседж в юридических кругах и благодарны за вот ту возможность, которую Давид предоставляет, практически э, все юристы получили да, вот информацию о том, что такой конкурс э, проходит. Давайте будем верить в это и попробуем тех, кто чувствует, что у него есть желание зайти в эту систему и что-то поменять, пусть он лучше попробует, а потом поделятся впечатлениями нами, участием своим в конкурсе, его назначением, удалось что-то сделать или нет. По крайней мере попробовать поверить мне кажется это правильнее, чем ждать, не делать ничего и критиковать. Спасибо. Добрый день. Хочется на следующее. Я сотрудник отдела прокуратуры Генеральной прокуратуры, департамента реформ. Действительно, в развитии той темы, что было, что было сказано выступающими до меня, хочется сказать о том, что процесс реформирования прокуратуры начался. И я попал в органы прокуратуры открыто. Что я хочу сказать? В Генеральную прокуратуру Украины в департамент реформ мне предоставилась возможность пройти конкурс и попасть туда открыто, честно на основании конкурса. Вместе со мной проходили конкурс очень большое количество людей, но, скажем так, по собеседованию, по результатам собеседования отобрали тех, кто отобрали кандидатов. Хочу сказать о том, что я с 2011 года работал в органах прокуратуры. Работал в органах прокуратуры на разных ступенях, начиная с районной ступени, заканчивая прокурорами разных отделов в аппарате прокуратуры области. В дальнейшем, после того, как я узнал о том, что у нас на официальном сайте Генеральной прокуратуры опубликована информация, что проводится набор в новые структурные подразделения Генеральной прокуратуры, это в Генеральную инспекцию, в Департамент реформ, я решил подать заявление. Честно говоря, я не даже ожидал, что, у меня, что мое резюме рассмотрится и мне предоставится возможность попытаться пройти конкурс. Но такая возможность мне была предоставлена. Я проходил конкурс, прошел собеседование, и меня было назначено на должность прокурора отдела Генеральной прокуратуры Украины. В данное время я включен в группу Киевского регионального центра, которая занимается непосредственно регистрацией кандидатов и проведением этапов тестирования. Мы туда поставлены для того, чтобы смотреть за тем, чтобы это тестирование проходило открыто. И действительно, по результатам работы киевской группы мы можем анонсировать то, что люди, особенно на вторую неделю, начали подходить, число кандидатов начало улучшаться, увеличиваться, и приходят и подают документы не только сотрудники, бывшие сотрудники прокуратуры, правоохранительных органов, но и юристы, и другие специалисты, которые работали в отрасли права, в том числе и частную практику или юридическую. Поэтому я хочу анонсировать и сказать то, что действительно с принятием нового закона Украины про прокуратуру и с его вступлением в силу, а также из последних поправок, у нас действительно начался системный процесс реформирования органов прокуратуры. Первая задача, которая является набрать в органы, в прокуратуру кадры, которые непристрастны, которые могут выполнять поставленные задачи. І э, сделать все для того, щоб органы прокуратури дійсно служили українському народу. Спасибо. Дякую дуже колеги. Якщо є запитання, прошу доброго дня, Українські новини. босик Сергій Давід, питання до вас. Сколько на даний момент вже генеральна прокуратура отримала заявок від да, от претендентів на тожність міста? Саях, 1300. Внешних кандидатов только. А и тогда скажите, среди этих заявок, претендентов да, есть ли э, действующие прокуроры районов? В это число количество не входят наши действующие работники. Это внешние кандидаты, которые пока еще не работали ни дня в системе. Так что будет большая конкуренция, как я понимаю, между нашими работниками и внешними кандидатами. Но последние дни, поскольку осталось ну, до того, как мы приняли решение, фактически срок пода продлить срок подачи документов до 10, го ежедневно количество заявителей оно увеличивается в дважды или трижды, так что мы ожидаем большой поток новых аппликаций уже. Український кризове медіа центр Олена Стецюк Давида, ви говорили, що серед тих центрів прийому документів будуть такі, що охоплює Луганщину та Донеччину. Скажіть, як цей відбір кандидатів відбуватиметься саме у цих областях, враховуючи бойові дії, також що частина території окупована? Чи будуть якісь можливо додаткові умови для відбору цих кандидатів? Ну, ви знаєте, Ми максимально постаралися з прийняти вам внимание. реальность, которая у нас в государстве сегодня, и в том числе и военную обстановку. Мы пока, эта реформа пока и этот набор не касается военных прокуроров, которые работают в военной прокуратуре, что касается гражданской прокуратуры, так сказать, для них существует та же самая процедура, конкурсная процедура, что и для других кандидатов они сами буквально не участвуют в военных действиях, то есть по нашей информации мы знаем, что у нас отдельно существует прокурорский батальон, так называемый, это прокуроры, которые буквально участвуют в военных действиях. Мы будем принимать во внимание такие факторы, но что касается гражданских прокуратур, для них всех будет работать одно и то же правило. То есть все будут сдавать тесты по одинаковым стандартам и правила исключения, к сожалению, мы не можем допустить. Еще какое-то У меня на несколько вы сказали, что 20 дней на напрямую заявок, та сколько потом по часу будут займати все другие конкурсы и через сколько часу мы уже соответственно получим новых руководителей цих этих Спасибо, спасибо за вопрос. С 15 августа уже начнется первый этап тестов. Это профессиональный тест. Процесс э, за, за, с, планируется завершить уже к, концу, к середине декабря. То есть к середине декабря, к 15 декабря месяцу, ну, мы так образ, приблизительно э, подсчитали конкретные сроки, мы уже планируем назначить э, новых керевников в местных прокуратур и всех работников в местных прокуратур, То, что до декабря месяца первый этап уже реорганизации будет завершен. После этого уже э, в том числе, э, этот процесс под себя и подразумевает и сокращение кадровое, то есть с 8 тысяч работников на местном уровне количество сокращается до 5, до 5,5. ,5. И уже после декабря будет возможность объявлять конкурс на адвокатные должности, которые будут появляться. К сожалению, пока для внешних кандидатов на рядовые должности невозможно объявлять конкурс, потому что физически нет происходит сокращение в системе. Но после того, как формируется новая местная прокуратура в декабре, после этого конкурс будет открыт и для внешних кандидатов, и на все рядовые посадки и должности. Следующий этап начнется с декабря месяца уже реорганизация региональных прокуратур, так называемых областных, и последний этап это уже генеральная прокуратура. Спасибо. Дя дякую. Тоже, мабуть, тут сказати, за Має пам'ятати лозунг високомобільних десантних військ ніхто крім нас. А тобто від кожного залежить, чи будуть ці зміни? Дякую, Благодарю. дуже колега. Я все я будемо слідкувати і будемо запрошувати вас вже з новими кандидатами, з новими прокурорами. Благодаря що змінювалася наша, наша система. Дякую ще раз. Наступний наш брифінг.